Мы попали под дождь. Но я прыгал красиво, типа у меня ноги не мокрые. Вышли в Пасху. Мы же говорили вам про то, что нам прислали посылку из Италии. Сегодня Пасха. Ветрянка. Ветрянка. Мы попали под дождь. Мы взяли пиццу, сок. Вадика подкармливаем печеньками. Все мокрые, Вадик ругается. И вот такое тут дождя ролепит. Мы не можем пойти домой. Не можем. Поэтому ну, будем ждать тута. Вон хлопцы бегут, хлопцы. Кто первый, синий или черный? Так, <решили> так, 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 так. Сейчас, пишите в комментариях, кто успеет первый. Значит, сейчас находимся на поле 9 и четверти, ждем вагона прибытия и будем отправляться в Хогвартс. <решили> <решили> да, помогли мальчику, который оказался девочкой, <решили> дали <решили> позвонить папе можно... На телефон пропшикать после этого. Надо пропшикать, можно уже сейчас заняться этим. Вот. За помощь Британии и Украины я ношу ихний флаг. 15 -го года. 12 -го, 12 -го. 15 -го. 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 Давай так. Так, ждем, скоро прибытие будет. Там сзади очень интересно подойти Там надпись есть такая. Там над... не было ну, там. Нет. Ой, не туда пошли. Но, но, там просто этот, он чересчур большой, поэтому оно ничего не видно. А он так сгибается, сгинается, что все отлично. Так вот, и пицца. Чтобы ноги какие-то кульки на кроссовке. И хорошо было. Но я прыгал красиво, типа, у меня ноги не мокрые одна, Ну и отлично. Ой, хорошо. Так, идем. Слушай, я в капюшоне. А ну, а ну. Ну, ну, сейчас секунду Кто там за красавчик сидит? Красавчик. Маленький. И вот еще один. Мы памперсы купили. Да, кстати, мы купили памперсы. Подписка малыша. Мы купили отпеченья? памперсы. Да. Ну и хорошо. Трусики. Там трусики написаны. Баб... Ну и хорошо. Все время, блин. Вообще <с>? путаница с этим какая то Да-да-да. Ой. Просто мы обычно через интернет заказываем, там как-то попроще. За тысячу гривен на 2-3 месяца, да и нормально. Нет, 2000 гривен нам с резетки приезжают. А, ну... И нам хватает на 2-3 месяца. Мы купили горшок второй. Мы вам покажем. Так точно такой же самый, только цвета другого, а прям цвет, как у нас дома. Может получится. Ну, горшок реально крепкий, мощный, его можно рекомендовать. Спокойно можно сломать голень. Можно использовать их средства для обороны. Да. Опс, опс. Вот, уже Оп. Аккуратно. Это, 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 господи. Это костка. Это костка. Это типа как маленькие океанчики. И речушки мне из-за есть, горные, при том, что тут, там. Церквушечка. Идет. Главное, чтобы тут сейчас собачки не выглядели. Посмеялся. А, ладно. Смотри, куда он... Так, мы уже пришли домой. Это сегодня 21 число. Это 50, какой, 7-й, 8-й день войны. И значит, 59 или 60 дней назад мы уехали из дома. Вот, мы уже были на уличке. Но мы резко-резко вернулись домой, потому что вот этот вот пирожочек уснул. Днем не спал, уснул. Это мы побежали домой. У нас там кулек с этими с печеньками, со всем, чем только можно. И соломочку сейчас ему даю, лишь бы только не спал. У нас, как обычно, Маша играет. Только мы ноутбук поменяли. Пока мой ноутбук стоит. Тот пока отдыхает. Вот, сегодня же чистый четверг. Все поубирали. Полы помыли. Ну, то, что в нашей комнате. А остальное, понятное дело, нет. Скоро будет Пасха. В магазинах, кстати, я посмотрела, что Пасхи пока нет. Но печь я тоже ничего не собираюсь. А так делишки у нас отличные. А, и мы возвращаемся домой, только открываем тихо-тихо, открываем забор. У нас сразу воздушная тревога. Воздушная тревога сейчас. Чего ты кричишь? Воздушная тревога сейчас по всем областям практически Украины. Конечно, все печальненько, но да ладно, будем держаться. Все, всем привет. У нас сегодня следующий день. Мы вышли на уличку. Как всегда, тут у нас козочки спасутся. Одежка упакована, нас, правда, похолодало, поэтому опять перешли на зимний комбит. Но ну, это и хорошо, потому что дольше с ним поход, потому что гралка была, что мы приехали и уже все. Вот такая у нас погода. Пасмурно. Но не парит. А, конечно, я думала, что сегодня будет дождик. Дюшкин сегодня сколько проснулся? В 6.50. 6.50 он проснулся. Сейчас уже все расцветает. А мы идем гулять. Вотюшек будем нагадывать спать, потому что... Сильно хочет спать. Сильно хочет спать. И вчера мы не выходили, как прям на улицу гулять, только на полчаса вышли. В магазин. И что еще? А, и может быть зайдем сегодня в магазин, там сыра купим, может какую-то паску посмотрим. Потому что сегодня 22-е, паска 24 го ты на эти дни полностью все вымирает. Магазины закрыты, все закрыто. Это будет 24 25 -е. Я понимаю, выходные будут может зайдем, чтобы потом не было такого, что нам что надо, а мы не смогли этого купить. Ну и сейчас зайдем в обмен, да? в обмен. И... Возьмем того и того. Да. И... того. Решили две валюты взять. Чтобы просто было собачка бегает. Смотри, как любимка. Да, очень воняет время. Вот. Ну, а мы пошли гулять. машина твоя. Давай, поехали. Ой. Ай, хорошо, водюшек. <laughs> Можешь руку в гору так не держать постоянно. Вадюня, поехали. Вадюнь. Вадюся. Вадюся, давай сюда топай. Скажи, мы вышли до парк? Да, вышли в парк. Вадику вон такую машинку выдали, да и он сейчас ее потихонечку. Ты говоришь, выдали будто это гуманитарка. В магазине купили, сейчас Вадику шнурок нацепили, давай катается. Я yeah. yeah. yeah, и покострюлила ножку ее. Бам, бам, бам. Ну да. А я же выключила камеру. А я же включил. Зачем? Bye, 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 bye. Барабан. По барабан. <с Uch> барабанчик. Вот тут вот, барабанчик. Yeah. Да, yeah. там где животик, там yeah. барабанчик. Бам, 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 бам. И мама так, бам-бам-бам-бам. Бам, <бум, Translue> а бам, бам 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 кто <з pave> бам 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 Кто Что? на этой площадке самые голосистые? <с todo> <с RECimes> так, всем привет. У нас уже следующий день. Сегодня 23 число завтра Пасха. У нас вот такая вот погода. По чуть-чуть капал дождик я себе остужаю водичку, чтобы накапать капельки и выпить витаминки. И вчера мы купили вот такой вот Ментос. Очень похоже на Скитлс. Вот так вот они выглядят внутри. В принципе, вкусные. Мне понравились. Так. А, еще вот купили вот такие какие-то хрустики. Ну, мы такие покупаем, в принципе, и возле дома в Киеве у нас, но они просто ну, не в такой упаковке, обычные прозрачные прозрачной, а стоят немного дешевле. Mm -hmm. С беконом. Сейчас мы на таких, на такие вот булочки. Тут очень темно. Подселены вот такие вот булочки. Это самое нормальное, что тут есть. Да. Обязательно разбываемся. Тут у нас вот движуха такая. Ну и как обычно у нас тут сушка вещей. Ну, мы сушили на улице, но, во-первых, дождь, а во-вторых, дедушка полил мусор. Вообще не понимаем, зачем это, если, в принципе, можно это все, ну, повозить. Пластик и все остальное. Картонку. Нет, не пластик не палит, он картон палит. Бутылки. Все палец и пластик, если все, а можно сдавать даже строй мусор. Да, если тут, тут же ж мусор вывозится как бы по понедельникам и можно сдавать даже строй мусор, пластик все что угодно. И там трактором и цепом приезжают. И да, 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 ну почему-то это блин все палец вообще не могу понять. Ладно, там я еще понимаю ветки, но ну, и то ветки мне кажется тоже можно. А мусор а, кто? Да, да. Вадюша крутится. Так, побываю тапочки. Эти тапочки у меня для квартиры. Эти у меня для ванны. Ну, на улицу я переобываюсь. Что еще? Что еще? А. Вот в во душе какашка готова. Будем кормить. И, в принципе, на улице еще не так все печально. То выйдем погуляем на уличку немножко, проветримся, возьмем кофе, купим. Вот. Ну и может зайдем купим мясо и сделаем на завтра. Так что вот так вот. Мы вам еще забыли показать. Вот. Это разве вот это прислали? Да, вот это. А внутри вот это? Ага. Я поняла. Вот мы же говорили вам про то, что нам прислали посылку из Италии. Вот такой вот кофе там делала, ваза. В принципе, у нас его можно купить, но это нам прислали. И там внутри вот две вот такие вот упаковочки. Там одна и вторая лежит. Мы его, честно, еще не пробовали. Мы уже сколько тут? Две недели мы уже кофе тут вот не варим, правильно? Да, где-то две. Где-то две недели не варим. Мы просто выходим на улицу, покупаем в кафешке. Да и все. Ну, короче, вот так вот оно выглядит. А, что еще я хотела показать, то что Вадюшику мы купили пиковид. В аптеке зашла, просто попросила какие-то детские витаминки, типа на два годика, так ему в этом месяце два уже будет. То вот нам предложили пиковид. Я вспомнила, что еще в старом сериале папины дочки пиковид в таблеточках рекламировался. И сейчас он, оказывается, до сих пор выпускается, в принципе. Вот так вот выглядит от одного годика. Ну, просто, точнее, Вадюшек принимал антибиотики, поэтому надо ему давать витаминки, потому что антибиотик все поубивал. Вот. Это парацетамол. Мы вам вроде бы показывали уже это, которое нам гуманитарка выдалась в больничке. Это не наш парацетамол. Так вот как-то выглядит. Вообще, впервые вижу парацетамол в сиропе его и детям можно, его и взрослым можно. Это ящики. Еще мы, короче, купили ему уж вот такой вот поильничек, курносики. Вот. Мы боялись, что малой пить не будет. Ну, по крайней мере, я боялась, потому что трубочка другая. Но на самом деле пьет нормально, ему понравилось. И большой плюс, если сравнивать с этой трубочкой, это он быстро может прогрызть. А это нормально, грызет и ей хоть бы что. Хотели зайти еще один второй такой купить, чтобы был на всякий случай, а их уже просто нет. Я когда ходила смотрела на него, он стоил 79 гривен, а, но я думала не брать из этой трубочки, а потом когда мы решились, мы его купили уже за 179, а сейчас их вообще нет. Но в интернете я посмотрела, даже на резетке он стоит 103. Так что в магазине намного дороже все брать. Все. Адюшек играет с кофе. Вот так вот, ну, ковер. Да. Он выживает. Так что вот так вот. Так, что я еще хотела показать? Это вот эти вот салфетки. Это салфетки обычные для лица. часто его никогда не покупала, не было надобности. Тут решила купить, потому что кожа тут просто страдает. Это не только для снятия макияжа, это просто и так, чтобы м протирать... Всё, мы уже вышли на уличку, мы уже давно гуляем. Мы думали, что... это, кстати, возможно он не снет. Мы полно силы и энергии. Мы сегодня решили пойти по другому маршруту, пошли к твою дорожку, уходим. Вот там, то да, плиточкой все выложено. То нашли немножко красивых домов. Ходим любую мы уже пришли домой. Пончик выплясывает. На уличке не спал, хотя мы надеялись. Тут уже памперс поменяли. Вот я, всем привет. Мы, как обычно, Маша. Купились немножко. Сейчас яичко поставлю варить на салатик. Биточки, наверное, отобью. Пупсика покормим, да и дома. Мы пришли домой, потому что сирена заорала очень громко. Воздушная тревога по всей Украине. То мы быстренько-быстренько побежали домой. Так что вот так вот будем готовиться к Паске. Ну что, всем доброе утро! Доброе утро! Помочь. Мы тоже не спим. Вот. Сегодня Пасха. Вот. Салатик у нас биточки. еще салатик тут ушки свиные морковкой. С морковкой. Тут у нас пюрешка, еще там где-то оливьешка, холодец. Пасочки, кошек, все свеченое. Чашка чая, термос чая. <свят> Ребенок развлекается. Ай, солнышко. Поэтому это хорошо. Мы, скорее всего, будем выходить на улицу. Не будем весь день сидеть дома. У нас запотевшие <свят> окна заплаканные. Вот наверное, будем целый день гулять. Посидим, подождем, пока сейчас проснулся, покушаем и пойдем на улицу. Может, пойдем на улицу? пойдем на улицу? Хорошо хочет на улицу. Вадюша сразу там уснет на улице, потому что он вчера рано уснул. и сегодня рано проснулся. Не водил дневного сна. И сегодня в шесть с копейками. Да, да, потому что дедушка на кухню пришел. Было очень громко. Мы попросыпали. Тут что-то все в дымке было, что-то еще жарилось, непонятно. Вообще я таки не поняла, что это жарилось. Все в дымке было, Что потом? По оп, оп, пошел. Так. Ну, вот так вот выглядел этот поселок. Это город. Выглядел этот город до приезда переселенцев. Приблизительно такое количество автомобилей и такое количество людей. Мы вышли на уличку, так как сегодня Пасха, то никого нету, все повымирало, просто все закрыто. На сегодня хорошую погоду обещают. Кстати, по градуснику я смотрела, мы выходили, было 9 градусов, но обещают 20. Но погода классная. Видишь, все закрыто просто. Маршрутки на черновцы ездят. Такси и... работает. Такси. Обмен и... валют частный. Работает. Терминалы даже в этот. В парке несколько человек. Деньгами загрузили, туалет в парке работает. Так что нормально. И несколько машин ездят. Так что так. Может кофейня будет работать? Может будет, возьмем что-то. Купить. Давайте. Ну а что крутящиеся? Может они уже завернутые будут? Да, завернутые. Он пишет, что только фрукты, без дуданого цукру и. А, там даже игрушка внутри будет. Ого, вот смотри. А, ну наверное, вот это вот и будет. Видишь, какой-то штучкой угу, угу. человечек. Вот. А, тысни сюда. Оп, нажала. Вот, смотри. Держи. Понятно. Аккуратность это второе. Ешь ты, выигрывай. такое вот длиннющее такое. Там улиточка будет. <laughs> да, улиточка есть. Смотри, Вадюса. Так, сбери коллекцию смотри. профессии, профессии Боба. Вот а такие они О -о -о. разные. О -о -о. Так, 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 а ты же не хотел. Так, дай мама покажет. Так, вот такая вот Игрушечка, смотри. улиточка. Ну, пожалуйста. Тебе надо? Смотри. А тут открытый, это не это это. Не, это кругляшами, это конфетками угу. Вот такими вот завернутыми ну, Я думаю, больше я у тебя будешь такое? Не, не кушай, Боба. Вот это кушай. Боба отдавай. Не заценил? Не заценил. Нет, папа не кушает. Твердим. А теперь Вадюша кушает. Ну, короче, не заценил. На колясочку подзаглядываю, может, все-таки подвезут. Обалдеть. Я не знаю, будет ли слышно, но у нас просто идет врат. Это жесть, просто кубики льда. Капец. Короче, хотели мы записать красивый таймлапс, но просто на камеру начало mm -hmm. сыпать все лист. Мы не будем открывать это, но там просто уже все белое, все в болоте. Тут позаливало. При том, что сегодня было на улице сколько? 20. Плюс 20. Что мы обгорели, и я еще пантенолом мажу. А сейчас вот такое, сейчас я покажу, что там лето. Ну, послушай, какой звук идет. Послушайте, какой звук. Обалдеть, просто снег лежит. Можно О -о -о. Посмотри, как с крыши вода слева. Да, Обалдеть. да. Это посмотри, там на дороге, там дороги нету, там вода. А я только вещи повесила сушиться. Капец. Не, ну я там специально по 4 прищепки. И свой поидник. Так, у нас сегодня очень большой праздник. Нашему котику сегодня два годика. Он захотел себе емотика такого. Но фигурки уже где-то потерял. Что зайчик? Все, обниматься. Обниматься. Папка там лежит. У нас температура, значит, второй день. Да, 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 да. У нас там новости. Мы уже обнимашки, мистер обнимашки. Мы уже поели тортик. Что ты? Да сиди ты уже. Что ты хочешь сказать? Третья секунда. Что заболела краснуха? Нет. Болело. Аня. <laughs> Ветрянка, вот, вот такое, а ну, повернись спиной, а, лицо, лицо. повернись, что там твое лицо, ой, ой хорошо, сейчас вот, будем вот. мазать зеленочкой, да все, что, все, все, а так. еще на ногах там есть тоже, короче, температура два дня и появилась сыпь, ну, короче, да.